КНДР заявили о создании водородной бомбы для баллистических ракет. По сообщению государственных СМИ Северной Кореи, глава КНДР Ким Чен Ын в Институте ядерного оружия лично проинспектировал ее установку на межконтинентальную ракету. Напомню, Пхеньян, несмотря на протест международного сообщества, пообещал проводить еще больше ядерных испытаний. Свой последний запуск 29 августа там назвали прелюдией к атаке на американскую военную базу на острове Гуам. Ракета тогда пролетела над территорией Японии.